Всем привет, это Катя, аптечный гуру. Сегодня я расскажу про препарат для устранения кашля, влажного кашля, когда у нас отхаркивается мокрота. Препарат полностью растительный, называется Линкос. Линкос сироп от кашля, от любого, на фоне простудных заболеваний и гриппа. Детям он назначается с 6 месяцев до 3 лет по 1-2 чайной ложке 3 раза в день. С 3 до 8 лет уже можно по чайной ложке, тоже 3 раза в день. И достаточно взрослым с 8 до 18 по 1 чайной ложке 4 раза в день. Взрослые 2 чайные ложки. Ну, это такой большой глоток, можно сказать, 3-4 раза в день. Кашель лечится 5-7 дней. Если он не проходит, обязательно рекомендация врача требуется. Препарат безрецептурный, хранится при температуре 25 градусов, делается в Пакистане. Содержит очень много трав. То есть у кого аллергия на травы, конечно, этот препарат нельзя. Здесь из известных солодка и алтей. Это характерные отхаркивающие лекарства. То есть когда влажный кашель. Все другие тоже, они не произрастают в России, но используются от кашля. Сироп без спирта. Делается на воде, содержит достаточно много сахара. Это нужно учитывать, если важно. Сам препарат такая коричневая жидкость, сладенькая, детям очень нравится. Достаточно приторный вкус, поэтому лучше запить водой тепленькой или чаем. То, что больше нравится. Лечите кашель, смотрите мои другие видео. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Крепкого здоровья. Всем пока.